Поч доедает. Миранда и Джек покушали. Афина покушала вначале. Но посмотрите, что хочу показать. Ну, естественно, это видео для своих. Вот. Так-то выкладывать это смысла нет, никто не поверит. Это подстилашка Джека. Когда я приехал, вот этот пледик валялся на полу. Ну, Афина его стащила. Я положил его на место. Подстилашку Джека расправил здесь все. Подстилашечку Джека положил, как обычно, вот в этот уголок. Где она сейчас находится? Афина, ты не можешь мне пояснить? Пояснить не можешь, как она оказалась у тебя на диване? Не надо меня лапой тычить. Расскажи мне, пожалуйста, как подстилашка Джека оказалась у тебя на диване? Это точно не Миранда тебе дар принесла. Расскажи-ка мне, кабан, зачем ты ей отдал свою подстилашку? Ты хотел ее подкупить? Может, ты хотел... я понял интригу. Ты хотел залезть на диван, да? Да ладно, не стесняйся. Афина, отвянь. Отвянь от меня. Я все равно расскажу. Отвянь. Расскажу все равно. Кабан, не стесняйся. Не стесняйся. Ты классный пацан. Классный. Ты хотел залезть к Афине на диван. Разрешил ей утащить твою подстилашку. Потом такой, ну это ж моя подстилашка. Я пойду тоже на диван. Красавчик. Ах ты. Так, дело принимает совершенно иной оборот. Миранда, ах ты крысеныш хитрый. Ах ты крысеныш. Так это ты, что ли, отдала подстилашку кабанью королеве, чтобы ее подкупить? Кабан, они тебя подставили. Подставили тебя. Афина, тебе не стыдно? Нахрена ты кабанью подстилашку себе утащила? Объясни мне. Расскажи мне. Расскажи. Что? Расскажи мне. Тебе слишком мягко на диване? Ты зачем кабанью подстилашку взяла? Хамка бессовестная. Что ты мордой мотыляешь своей? Отдай подстилашку быстро. Да, я подстилашку заберу. Дай заберу подстилашку. Отдай подстилашку кабанью, бесстыжая морда. Отдай, говорю. Кабану, что теперь, на голом полу из-за тебя спать? Хамло бесстыжая. Кто хамло? Кто взял подстилашку кабанью? Кто взял? Ах ты, паразитка. Рассказывай, как ты это сделала. Афина, рассказывай. Рассказывай. Быстро рассказывай, все равно узнаю. Я у Миранды спрошу сейчас. Кто тебе отдал подстилашку? Джек? Джек отдал? Не надо мне лап твоих. Как у тебя подстилашка оказалась на диване Джекова? Объясни мне, как вот это оказалось у тебя на диване? Ты что, охранять теперь будешь ее от меня? Может, у тебя любовь тайная? Ля, отдай подстилашку, паразитка. Я тебе гавкну сейчас, зараза такая. Ты не преувеличивай свои эти полномочия. Что такое? Что? Что, она уговорила тебя отдать подстилашку? Ах, зараза бессовестная, морда королевская. Заставила тебя отдать джековскую подстилашку, да? Заставила украсть у Джека подстилашку и отдать? Вот бесстыжая морда. Ай ты, бесстыжая морда. Ну-ка, быстро мне подстилашку отдай. Отдай. Отдай подстилашку, говорю. Подстилашку мне отдай. Это Джекова. Это Джеку надо отдать. Отдай. Я тебе порычу сейчас. Ах ты бесстыжая. Джек, на чем спать должен, по-твоему? Ты на диване спишь. Ага. Быстро отдай. Отдай сейчас же. Отдай, говорю. Отдай. Отдай. Не стыдно тебе? Морда королевская. Отдай Джеку подстилашку. Быстро. Давай сюда. Отдай, отдай, говорю. Дед хамло. Ах ты бесстыжая морда. Тебе не стыдно? Не стыдно тебе, хамло такое?
Хамло ты такое. Хамло зубаста. Ты хамло зубаста. Отдай Джеку подстилашку. Да, я заберу. Дай. Отдай мне подстилашку. Отдай. Отдай. Отдай, говорю. Ты бесстыжая паразитка. Бесстыжая ты паразитка. Ты что, кусаться будешь? Кусаться будешь? Отдай. Все, я забираю. Все. Все, я забираю. Нет, нельзя. Нельзя. Все, я забираю. Афина, нельзя. Это Джека. Это Джека. Он хороший мальчик. Все. Ты его любишь, да? Ой, ты любишь Джека, да? Это просто, чтобы Джек был поближе к тебе, да? Ты хочешь, чтобы его тоже к тебе на диван посадили? Ой, ой, интриги вот эти королевского двора. Ох, вот эти интриги зубастые. Я же знаю, что ты его укусишь, если он к тебе залезет на диван. Он уже пробовал. Я знаю, что ты укусишь его, паразитка такая. Ай-яй-яй. А мне ты сейчас лжешь. Ты лжешь мне. Ты нагло меня обманываешь. Ты хочешь сказать, что Джека зовешь к себе? Ты просто меня обманываешь нагло. Да. Бесстыжая морда. Миранда, прикинь, она еще и рычит на тебя теперь. Ты ей отдала подстилашку кабанью. Она теперь на тебя рычит. Миранда не виновата, ты сама спалилась. Ой, паразитка. Ой, морда хамская, бесстыжая. Все. Кабан, я спас твою подстилашку. Кабан, кабан. Джек. Джек такой, я не при делах. Ну вас нафиг с вот этими вашими интригами. Вот эти ваши царские интриги. Так, Афина, все, сядь на место. Сядь на место, морда бесстыжая. Не смей трогать Джекову подстилашку. Бессовестная, ты на диване сидишь. Ты сидишь на диване, забираешь у него подстилашку. Не стыдно? Хамская ты морда. Нельзя забирать. Ты 5 раз в день кушаешь, а он 3 дня. 3 дня хотел сказать, а он 3 раза. Так, Миранда, не смей больше отдавать. Уходи, кабанчик. Ложись. Иди, иди. Место, место, кабанчик, иди. Кабан. Да кабаню морду. Ты ж такой классный, никто не отнимет у тебя подстилашку. Никто. Все, я заберу твою подстилашку этой наглой королевы приютской. Все, ты скушал, бычара? Покушали? Пора. Пора Фантинку покормить. Фантинку покормить пора. Вы уже покушали? Все, теперь Фанту надо кормить. Вот это триллер. Вот эта история у нас тут. Вот это тайны королевского двора. Фанта вон плачет, кушать хочет. Из-за вас все. Скрытая камера. Подозрительная морда какая, а? Сейчас мы посмотрим, что будет происходить. Джек пошел пить водичку. Эти паразиты видят меня. Я, конечно, тут меня они не видят, но все-таки они видят камеру. Ага. Короче, съемки скрытой камерой не получится. Собаки не такие уж глупые. Они видят телефон, хотя и меня не видят, но телефон видят и не палятся. Что? Что ты там рычишь? Ага, бессовестная. Ой, выхожу из засады.
выхожу из засады. Морда королевская. Кто утащил у Джека матрасик? М? Что? Нет, не надо ко мне подходить. Нет. Сиди на месте на своем. Кто матрасик утащил у Джека? Афина, расскажи. Зачем взяла матрасик? Рассказывай. Быстро. Тебе что, жестко на диване? Да? Горошина у тебя там? М? Быстро рассказывай. Рассказывай. Не стыдно? Афина, не стыдно тебе? Ах ты, морда королевская. Наглая королевская морда. Не стыдно тебе? Ты у Джека единственный матрасик отжала. Бессовестная морда. Опять хочешь утащить его? Опять утащить хочешь матрасик? Не стыдно? Это, наверное, единственный случай в жизни, когда можно потыкать в нос королевской морде. Нет. Не надо ко мне подходить. Не надо. Сиди на своем диване королевском. Кабанчик, не разрешай. Не разрешай. Ты чемпион России все-таки. Не разрешай. Я за тебя заступлюсь. Да, заступлюсь за тебя. Не разрешай этой наглой морде королевской твой матросик отбирать. Я понимаю, что у тебя любовь. Понимаю, но нельзя все равно. Нельзя позволять ей. А то она так вообще охамеет будет. Да, все будет у тебя отбирать. Посмотри, она не при делах, она отвернулась. Афина, не стыдно? Ах ты, бесстыжая морда. Кабан, кабан, да, кабан. Ну, все нормально, все хорошо. Никто не обидит кабана. Никто не обидит. Ты слышала, морда королевская? Ты слышала меня? Не смей кабана обижать, бессовестно. Не смей обижать его. Я тебе покусаюсь. Ишь ты какая. Ишь ты, морда хамская. Надумала Джека обижать. Джека, он тебя старше. Он старше тебя на 4 года. Тебя старше. Ах ты, негодяйка. Негодная собака. Вот цирк. Ну, правда, зачем ты украла, скажи мне? Как Джекова подстилашка оказалась у тебя на диване? Вот скажи, каким способом? Я понимаю, что ты свое покрывало скидываешь, но как Джекова подстилашка у тебя на диване оказалась? Расскажи. Афина, что ты морда? А, ты на Миранду смотришь. Ага, вы в сговоре были, да? Рассказывай. Да? Ах ты, бессовестная, заставила Миранду отдать тебе Джекова покрывальца? Да? Ах ты, морда ушастая, бессовестная. Все, не делай так больше. Все, все. Хамская морда. Хамская королевская морда. Ух ты, да классная, конечно, морда. Конечно, классная. Конечно, классная королевская морда. Но все-таки хамская, бессовестная. Кабанчик, ну чего ты? Иди, иди к себе, иди. Иди, никто не будет забирать твою подстилашку. Ну что ты такой? Ну ты такой прям добрый, я не знаю. Ну нельзя быть таким добрым, кабан. Они у тебя все отберут. Вон, глянь, вообще не хотят. Да отвянь от меня. Отвянь, морда королевская. Бесстыжая. Я кабана жалею. Кабан. Кабан, ты красавчик. Кабан, ты стильный кабан. Все. Мощный, сильный кабан. Мощный кабан. Давай, все. Ты тут самый старший теперь, так что... Все, договорились, вот так. Все, у Джека матрасик не отжимать. Кинул просто. Чего, у тебя опять глазки заплыли, что ли? Что ж ты такая... Собака, собака. Собака, собака. Собака такая собака. Кабан, он теперь боится на матрасик на свой идти. Иди, кабанчик. Чего, ты гулять хочешь? Тебя выпустить? Ну хорошо, пойдем. Точно хочешь гулять? Ну иди. Давай, погуляй немножко. Молодец. Кабанчик, видно, укакался даже. Пришлось его выпустить заново.
так вся эта история его возмутила. Что наш кабанчик снова побежал какать. Все. Кабанчик, все. Ты погулял? Да красавчик. Кабашка. Джек. Так, нет, Джек, баловаться на улице не надо. Все. Уже 2 часа ночи. Игры все тебе. Может, пойдем уже домой? Ну что ты, тут теперь спать ляжешь, что ли? М? Кабан, все, покрывальце я тебе вернул. Пошли домой. Джек. Да что ж такое с ним? Точно что-то с желудком. Ну, пойдем, все, заходи. Молодец. Так, Афина, не смей его трогать. Иди на место к себе быстро. Вот и все. Афина, ну-ка, не смей его трогать, говорю. Афина, отвянь от кабана. Афина, не трожь его. Кабан заболел. Или ты ему помочь хочешь? Ты думаешь, ты его вылечишь? Он только сейчас это, еще сильнее заболеет от тебя. Кабан, что за отношения у вас на старости лет? У вас же нету смысла в этих отношениях. Ни у тебя, ни у нее. Собаки такие. Что происходит? Что за тайны королевского дворца? Так, ладно, все. Пойду я видосик загружать. Потом еще вас проведаю. Все. Иди к себе, Афина. Иди. Иди на место. Иди. Все, ну вас. Сами тут разбирайтесь. Все. Приду, проверю. Не смею кабана отжимать под стеллажку.